Под пеленой перемирия боевики пытаются продвигаться вглубь Украины. Вот так выглядела карта АТО 5 сентября в день подписания Минских соглашений. Спустя месяц подконтрольная боевикам территория увеличилась. Луганской области просунулась на 50-60, а в деяких местах 80 километров. Писта минских подий. Потерю сотен квадратных километров в СНБО объясняют выравниванием линии фронта. Войска отходят, чтобы не попасть в окружение боевиков, которые упорно продолжают нарушать перемирие. С момента подписания Минских соглашений в зоне АТО погибло полсотни украинских солдат. Окраина Мариуполя. За этим блокпостом начинается оккупированная территория. Со стороны Новоазовска регулярно бьют по нашим позициям. По словам разведчиков, еще недавно на той стороне фронта стояли мотострелки из Чечни, но их поменяли на спецназ. Сегодняшний день уже как раз в Новоазовске заменяются контингенты тих войск на более профессиональные, это спецназы, это десантные штурмы, бригады, которые принимали участие в подавлении выступлений в Грузии, на Кавказе и в Чечне. Противник постоянно провоцирует украинских военных по всей линии фронта. Это так. Да, все эти боевики сидят без дела, им нечего делать. Они начинают грабить город, Причина перестреливаться между собой. Там, их легче кинуть на что-то. Неужто в Москве ищут предлог для начала миротворческой операции? А не где, не документование, что мы постоянно порушим умовы перемирия. Кровавый первый звонок. Упавший возле Донецкой школы снаряд забрал четыре жизни. Маршрутка попала под град. Шесть погибших. Под обстрелом погиб представитель Красного Креста. Боевики со всех сил пытаются подставить Украину. Скажем, какие плохие украинские военные не имеют места стрелять. Покажем Красному Кресту в осколок фосфорной бомбы, которая был якобы насквозь пробит его, его жизни сотрудник. Но этого почему-то не замечает в ОБСЕ. Они держат аэропорт. Не сдают позиции под счастьем. Не отступают с Дебальцева. Благодаря им Мариуполь спит спокойно. Очередное холодное утро на жаркой передовой. Бойцы разогревают на костре замерзшие макароны, готовят чай кофе и, как обычно, слушают новости. На фронте хорошо понимают, судьба Украины зависит не только от них. Она решается на политических переговорах. Мы сейчас сидим здесь как аргумент в переговорах и в расстановке сил. И просидим столько, сколько нужно будет, чтобы этот аргумент был. Ну, Где пройдет граница с так называемыми ЛНР и ДНР? Что договоренности, скорее всего, будут связаны, там надо конкретно карту смотреть, с какими-то участками, где, например, находятся узловые станции газотранспортной системы или там узловые электрические станции. Несмотря на перемирие, боевики угрожают взять новые территории силой. Они постоянно нарушают режим прекращения огня. И вот эта вот картинка, которую нам рисуют, что зимой а, сепаратисты поголодают, померзнут, потом поймут всю прелесть нашего образа жизни и вернутся уже исправившимися. На самом деле не совсем соответствует действительности. Продолжая атаковать наших военных, сепаратисты надеются на помощь Кремля. Россия ухвалит решение, значит, вызнать Новороссию независимой державой. Она не будет включать ее до склада Российской Федерации, но начнет ей, скажем так, финансово помогать. Выдуманной Новороссии нужны атрибуты государства. Для начала электростанция. Недаром не прекращаются бои под счастьем, где находится Луганская ТЭС. Отбить счастье, мод через счастье. Это наши нашего войска. Это Луганская область. Затем обзавестись важными объектами инфраструктуры. Должен быть свой международный аэропорт. Свой железнодорожный узел Дебальцева. И свой морской порт, Мариуполь. Время Че уже назначено. Все желтый на початок листопада. Наибольшее давление со стороны боевиков ожидается в период выборов. Будут использоваться все методы. И запугивания, и митинги, и в том числе, теракты. Поэтому войска усиливают контроль над буферной зоной и продолжают защищать стратегические объекты, которые атакуют сепаратисты. Аэропорт Прокофьева, Дебальцево, Счастье. Мариуполь. Донецкий аэропорт. Уже легендарный форпост украинской обороны. Всего пару сотен наших киборгов. Героически сдерживает наступление 5000 тысяч российских наемников и десантников. Там потери боевиков под 2000, убитыми ранеными. На взятии аэропорта самопровозглашенные вожди ДНР бросили небывалые силы. Підтягнулися нові системи ГРАД, ще 4 одиниці, декілька одиниць систем Роган, які пробивають практично тяжкі системи захисту. Підтягнуто ще декілька десятків танків. Донецький аеропорт. Кров із нас нужен бойовикам. открывая ворота для э, транспортной авиации. Дать можно величезный контингент. На протяжении одной-двух годин можно это сделать с например, с территории Ростовской области. Причем, воюя за аэропорт, боевики часто конфликтуют между собой. Это еще амбиции каких-то местных лидеров. Потому что там сейчас все скатывается на уровень феодального общества. И у, какого, у кого из местных баронов будет аэропорт, тот и круче. Нескончаемые штурмы не приносят результатов. Безуспешно разбиваясь об оборону киборгов, сепаратистам ничего не остается, кроме как запугивать украинских солдат по телефону. Я пущу всю свою артиллерию, всю, все танки, всю свою пехоту. И тебе этот порошок. Мой батальон самый сильный. Понял? Аэропорт атакует по несколько раз в день. Там сидят укропы. Но как только наши дают ответку, боевики сразу вспоминают о перемирии. Товарищ полковник, побойтесь Бога. А вот только что, вот на, на мы вот снимаем на камеру, и я буду передавать в генеральный штаб. Только что это было? Вот, Д-30 об, обстрел куда летел? Несмотря на героическую оборону, многие эксперты считают отход из аэропорта – дело времени. У него еще у нас иншого выхода нет. Або поновить войсковые действия, задеть большие контингенты, что мы зараза обнажили минскими протоколами, а зрозуміло підірвати? Но после его захвата бандиты двинутся дальше. Все, прыгаем, после крупнейшего в области аэропорта им нужна крупнейшая железнодорожная развязка. Да, следующее место по вероятность это Дебальцева, потому что там для этого есть все предпосылки. Дебальцева на полсотни километров клином врезается в тыл боевиков. Это еще один стратегически важный объект для нового выдуманного квази-государства. Большой железнодорожный узел. Он соединяет Луганск и Донецк. Но украинская армия надежно защищает Дебальцева. Если боевики так долго не могут взять аэропорт, то в Дебальцево с его мощной обороной в одиночку сепаратистам даже соваться не стоит. Но военные эксперты насчитывают около 8 тысяч российских десантников, которые находятся в Украине и ждут команды ФАС. Че, данная команда и здесь э, в Истане. 25-30 кілометрів з різних боків зійти всі відповідно нанести удари. Це Де бойові дістанти штурмові бригади або дивізії. Їм 30-40 кілометрів пройти або проїхати фактично 1-2 години. Пойманий в Харкові диверсант. Називає розцінки за продвіження руского міра. За розрисовку міста проросійськими надписами чи вивішування флага. Мені предложили 10 тисяч гривень. За участие в митинге 250 гривен на каждого человека. Русская осень и русская зима. Так называются ФСБшные планы по раскачиванию сепаратизма в южных и восточных городах Украины. Значит, у них готов вариант э, провозглашения Харьковской народной республики. У них готов вариант э, подрыва Одессы изнутри. Там Приднестровская угроза никуда не девается. Местная милиция в большинстве своем не заменена. И поэтому она ну, либо пророссийская, либо просто проденежные. А многие чиновники и в военкоматах, и в государственных учреждениях гражданских также не являются особыми патриотами. То есть это люди старой системы. По данным разведки, создание коридора «Россия-Крым» запланировано весной. Для этих целей на украденный полуостров активно стягивается военная техника. Это было завжди. Росія у відносинах з Україною, коли не могла її загарбати, вона відтягувала час для того, щоб краще до цього підготуватися. Комбати возмущені время перемирия Страна тратить впустую. Я не вижу подготовки населення, я не вижу каких-то реформ армії, смены военного руководства. Там просто страна обученных вооруженных людей, які находяться в стані полумобилизации, Она всегда для агресора невигодна. У неї не хватит войск контролювати всі ці города.